Иисуса, Бога, да, поработать над этим золотым стихом, как вы его понимаете. Слова, смысл, все прямо с ними поговорить об этом. Объясните и выражение, и поговорить. Дальше выучить разными способами. Ну, способов много бывает, да? Знаете. Стелла, расскажет. Катя такой урок. Катя, у Стеллы наглядность. Катя способ говорите? Я не понимаю. Я могу про метод. Хорошо. Они могут свою. А дальше рассказать или что? Спросить. Кстати, вот рассказать. Можно хором рассказать. Можно по очереди по одному слову. Можно с помощью мячика. Очень много способов. Можно тихо-громко, мы пробовали, помню. Давайте тихо-тихо скажем. Давайте громко-громко, они очень любят. Вот. Потом можно спросить каждого индивидуально. Можно по очереди, по парам. По-разному. Вот. Но много-много способов. И уже тогда можно сказать, что мы разобрали этот золотой стих. И дальше у нас все. Дальше что у нас? Помните, что у нас там дальше? Молитва. Да, может быть, песня или прощание. Да? Вот это вот все как бы. То, что домашнее задание вы задали раньше. Ну и последнее, что бы хотелось, вот как хорошо бы, если бы мы, как бы всегда задавали себе такой вопрос, вот, который в Псалме 138, 23, 24 написано о том, что узри, не на опасном ли я пути, да, правильно ли я все сделал. То есть самоанализ очень важен. Каждый раз проанализировать для себя, то есть разобрать, насколько этот урок был понятен детям, полезен детям. И вот поэтому предлагается вот 3 вопроса таких задать. Соответствовал ли урок поставленной цели? Вы поставили цель, да? Чтобы они узнали то-то, поняли то-то, сделали то-то. Соответствовало ли все, что вы делали вот этому? Знаю, умею, делаю. Выполнили ли вы все требования к уроку? К цели требования, к заинтересованности, к библейской истории. Вот так все, о чем мы сегодня говорили. К вопросам, там, к применению, к золотому стиху. А потому что дальше достигнули ли вы цели, вот той, которую вы поставили. Узнали ли они, что есть духовная, есть физическая слепота, допустим, да? Действительно они поняли. Да? Поняли, что такое духовная слепота, что это грех. Да? Все-таки научили ли мы их как-то что-то делать для того, чтобы избавляться от греха, то есть уходить, то есть исцеляться, идти к Иисусу, чтобы Он им показал, вывел на свет, чтобы Он исцелил от этой духовной слепоты, от этого греха избавиться. Да? Если вы поняли, что все, отлично. А особенно самоанализ понятен будет, когда вы на следующий урок придете и спросите по поводу применения. Да, вообще будет понятно все. Я не знаю, я еще ни одного урока не была довольна, честно говоря. Нормально. Это значит правильный учитель. Если он доволен, значит что-то с учителем не так. Вот тут некоторые задают вопрос, зачем учить золотой стих. Я нашла очень интересное вот в этом учебнике такое объяснение. Слово Божье – опора во все последующие годы жизни, потому что некоторые дети спрашивают, ну зачем? Ну зачем учить золотой стих? Вы должны помнить и знать, как им отвечать. Ребята, золотой стих – это опора в вашей жизни. Это ответ на все ваши проблемы. Если вы будете знать золотой стих, то значит сразу же всплывет ответ на любую проблему, на любой вопрос, который вы задаете сами себе. Что случилось? Почему так случилось? Зачем? Что мне делать? Да? Сразу же. Вот. Да. Значит, вы молись, питались. не молись, хоть замолись, там вот это надо объяснять детям. Первое. Второе, что Слово Божье питает душу и дает силу духовную. Если вам не справиться самим, без Бога, не справитесь, а Слово и золотой стих, вы вспоминаете, он приходит к вам, вы начинаете им молиться. Это такую силу дает справиться с теми проблемами, которые у вас есть. Вам легче становится. Я сама это переживала столько раз. Прям не умру, но буду жить и возвещать дела Господни. Говорите это открыто. Я сама это переживала. Потому что если вы это переживали, вы передаете это детям.
значит, вы им помогаете то же самое. Делать так же, применять этот золотой стих. И дальше вы говорите, что Словом Божьим мы свидетельствуем. А для христианина свидетельство – это важное очень послание, как бы, задание от Бога. Да? И если вы сами будете что-то объяснять от себя, это не так будет доступно, потому что слово острее меча обоюдоострого. Одно слово скажешь, написано, и все. Я помню, как-то разговаривала со своей коллегой, и она говорит: о, Господи, я говорю, ну вот, говоришь Господи, а сама не веришь. А она говорит: ну это просто так. Я говорю: а написано. Говорите Господи, Господи, а сами почему мне не верите? Написано. И она замолчала. Она больше ничего мне не сказала. Понимаете, потому что вот этот золотой стих, он еще дает тебе свидетельство другим. И это тоже надо детям говорить. Зачем нужно учить золотой стих? Вот на этом все. Мне бы хотелось, я уже туда не буду ходить, а закончить наше занятие вот этим вот стихом. Итак, идите, научите их, то есть детей, соблюдать все, что я повелел вам. Этот стих, конечно, для нас. Нас тоже учили соблюдать все, что повелел Господь. И мы тоже учим и должны учить соблюдать все, что Он повелел наших детей. А для этого нам надо готовиться к каждому уроку вот так, очень тщательно, чтобы достойными быть. Давайте поговорим с вами. Спасибо, Екатерина Ивановна.